Сегодня я буду делать микс из овощей в духовке. Для этого нам нужно взять овощи по э, вашему вкусу. Я взяла э, перец болгарский красный, баклажаны, кабачки, морковь, лук, фенкей, помидоры, чеснок. Осенью можно взять также и грибы и арбуз. Также нам понадобится оливковое масло, соль, перец и орегано. Вместо орегано можете взять любые э, сухие травы по вашему вкусу. Есть наборы трав для овощей. Все овощи нужно хорошо помыть, вытереть на сухо баклажаны и кабачки, перец, помидоры и нарезать крупными кусками. И еще, если вы думаете употреблять на гарнир, лучше нарезать крупными кусками. Но если вы думаете употреблять для брускеты, для пасты, то лучше нарезать помельче, маленькими кусочками. Я сначала на баклажаны наливаю оливковое масло, но не лью на баклажаны напрямую, а на стенке посуды. Э, перемешиваю хорошо, можно руками, можно ложкой, э, или как я встреснул э, тарелкой. Э, так баклажаны не впитывают много масла. солью баклажаны, вот их хорошо перемешиваю, и они готовые. Все овощи готовые я высыпаю их всех в один противень. Баклажаны, кабачки, перец красный, помидоры, финкей, лук, чеснок, морковь. нужно посолить хорошо и поперчить. Потом посыпаю хорошо ореганом или набором трав по вашему вкусу. Полить оливковым маслом сеточкой. В одну сторону, потом в другую сторону перемешать все хорошо. И ставим в духовку, разогретую до 200 градусов, на 15-20 минут. Пока стоит в духовке, я еще один раз перемешиваю. И э, этот микс э, овощей очень хорошо подходит к мясу, к рыбе, э, как гарнир. С миксом овощей в духовке можно делать пиццу, можно делать брускеты, можно заправлять пасту, э, можно кушать как э, блюдо уникальное как гарнир. А также по желанию можно добавить немножко бальзамического уксуса сверху. И еще можно положить в лоточки и замораживать. Когда вам нужно разморозить и готовое блюдо имеете уже. Смотрите мои еще другие видео рецепты. Заходите почаще ко мне на канал. Подпишитесь. Если понравилось видео, поставьте лайк. И спасибо. До новых встреч.